За это мы платим каждый месяц. И когда мы сложили все цифры, мы просто были в шоке. И если вы думаете, что ребенок в Германии это бесплатно, досмотрите до конца, вы будете удивлены. Очень часто мы получаем вопросы, а правда ли, что в Германии абсолютно все бесплатно достается? Ну, не покажем, сегодня все расскажем и скажем, какие цифры вообще мы потратили и вообще нужно для того, чтобы содержать ребенка. В то же самое время будем разбирать елку, потому что елка уже мешает конкретно. Самантик, вот видите, какая у нас елка? Снизу свободно, сверху все игрушки, чтобы она уже не доставала. Смотрите, что она вытворяет. Мы пытались нижний слой хотя бы чуть-чуть приукрасить, но все закончилось тем, что она их снимала, срывала, приносила нам, поэтому мы их потихонечку перевешивали наверх. Ну и, в общем, вот так она и преобразилась Вот со это временем. так и выглядит. Так, я буду рассказывать, пользоваться подсказкой, потому что не все вот на уме держим. У нас были, так скажем, разовые расходы, которые нас очень сильно удивили. Первое – коляска. Коляску мы очень долго выбирали. Коляска – это одноразовая покупка, но нужно сделать выбор правильный, чтобы не попасться на ошибку, как мы. Мы сейчас купили коляску второй раз. Почему? Потому что изначально мы не понимали, что коляска должна быть еще и плюс для путешествий. Что скажешь, жена? Я скажу, что ты тут немножко ошибнулся, потому что и та коляска нужна была. Там люлька, там для младенчика. Мы не могли грудного малыша месячного или там 0 плюс, даже полугодовалого мы не могли катать в этой коляске. Поэтому и те траты были необходимые. Они были одноразовые, но это дорогие траты. Коляска наша первая стоила сколько? 900 евро. Там была люлька и вот эта прогулочная. Да, то есть это одноразовая трата, но это большая трата, извините Но меня. вы можете коляску купить от 700 до 1200 евро. Это, типа нормальные коляски. Есть дешевле, конечно, цены. Я не могу сказать некачественные, но тут не сказать, что они хорошие. Короче, мы решили придерживаться вот этой норме и взять золотую середину. Да, у нас не самые дорогие, но и далеко не дешевые коляски, но зато они отслужили нам. Вот первая наша коляска, она идеально отслужила, она прекрасно себя вела. И надеемся, вот эта вторая, она точно так же И, будет. кстати, ты говоришь, это необходимо. Я согласен с тобой, необходимо. Но мы могли взять тот вариант, который потом я понял, что можно было взять. Вот я тебе показывал версию. Бренда не буду говорить, чтобы не было рекламы. Оно и для путешествий, и там можно люльку поставить. Короче, все было включено. Оно чуть-чуть дороже стоило, чем наша. То есть рама вот это складывалась изначально, Да. И оно стоило где-то, может быть, 1200 евро, но зато оно полностью закрыло бы все наши потребности. Вам совет, если вы выбираете коляску, смотрите, чтобы было все включено в буквальном смысле. Там прогулочная коляска, вот эта люлька и для путешествий, если вы путешествуете, потому что это реально дополнительные траты будут для вас, как у нас получилось, непроизвольно. Смотри, мы первую купили за 900, вторую за там около 300, то есть это те же самые... Не около 300, 200. Около 200. Это те же самые тебе 1200, только мы купили один раз и потом поменяли. Ага, и просто вот это все время путешествовали без коляски, и эта задача была для нас. Ладно, прав, согласна. Да, нам реально было очень сложно. Мы даже вообще никуда не могли поехать из-за этой коляски. А когда у нас уже была вынужденная и очень такая желанная поездка в Ереван, мы поехали вообще без своей коляски. И там нам нашли другую коляску, в которой Самантик просто не сидела. И мы, честно говоря, просто намучились как никогда и как никто. Мы пожалели 1000 раз, что мы не потащили свою коляску или то, что мы не купили вот эту прогулочную. Короче, Акоп прав. Сразу покупайте лучше дороже, но чтобы она складывалась и можно было путешествовать. Второе. Кроватка плюс матрас. Средняя стоимость 300-600. Опять же, смотрите, мы сделали какой вариант. Мы сначала купили кроватку и матрас, которая передвижная. Но это не может быть основной. Мы купили за 120 евро или 150, короче. Это вот такая, типа на колесиках пластмассовая штука, которая
очень удобно маленького ребенка, так скажем, вложить туда. Ты, например, на кухне что-то делаешь или в гостевой ты хочешь побыть. Ты не привязана к одной точке, к большой кроватке, к деревянной, которая у нас сейчас есть. И ты не обязательно должна рядом быть. Тебе нужно там ребенка положить рядом, в кухне что-то поделать, ты можешь это сделать. И я считаю, это правильный был выбор, потому что, ну кайфово, ребенок вечно с тобой. И ты не привязана к этой деревянной кроватке. Очень правильно, и мы вообще так этим наслаждались, потому что, ну, она такая малюсечка, и если бы, допустим, не вот эта передвижная кроватка, я, как тревожная мать на тот момент, я бы по-любому бегала 500 раз просто посмотреть за малышкой. А так мы ее приносили сюда, в гостевую, тут себе смотрели какой-то фильм вечером, наслаждались этой какой-то просто этими первыми днями и месяцами материнства, и это прям необходимость. Я всем рекомендую вот эту маленькую. Она до 6 месяцев, да, это траты лишние, но я вам рекомендую, покупайте эту кроватку, она очень помогает. Потом деревянная обычная кроватка с матрасом, ну, опять же, я говорю, 300-600 евро, в зависимости от производителя, в зависимости какой там матрас, нам обошлось где-то 300 евро именно та кроватка. Оно нужно уже, потому что ее не положить в обычную кроватку, она очень активная. Следующий пунктик у нас автокресло. Автокресло, опять же, это необходимость, если у вас есть машина, если у вас даже нету машины, потому что с ребенком передвигаться по общественному транспорту или с друзьями куда-то, у кого есть машина, автокресло необходимо. Никто не повезет тебя с твоим ребенком без автокресла куда-то. Поэтому автокресло тоже необходимость. Цена варьируется от 100 до, не знаю, 600 и даже может больше. Нам обошлось автокресло, по-моему, 250 евро. Пользовались мы, опять же, не часто, потому что мы машину продали, и она не успела поездить на машине. Когда мы куда-то ездим, сейчас мы ее сажаем в это автокресло, но это для младенцев автокресло. Его уже тоже надо менять. Да, его тоже надо менять, это до 15 месяцев. После 15 месяцев нужно купить для большого ребенка. Ну, короче, там есть опять версии, цена варьируется от 200 до бесконечности. Ну, это, грубо говоря, до 600. Следующий пунктик у нас. Секунду еще добавлю, и чтобы вы понимали, в Германии даже есть такой закон, что тебя без автокресла даже из роддома не выпишут. То есть, если ты хоть как хочешь, ты можешь там кричать, что ты на транспорте поедешь, на трамвае, тебя не выпишут из роддома, если тебя не пришли встречать с автокреслом. То есть, это в любом случае необходимость. Даже если у тебя нет автомобиля, и ты не планируешь вообще передвигаться, оно у тебя должно быть. Дальше. Но у нас не было же такого. Не было, но такой закон есть. Нас так предупреждали. Да, нас вообще не спросили, конечно, в роддоме, если честно, мы с автокреслом или нет. Ну, у нас отдельный роддом был. Сделала шаги, зай. Она ты что? Кнопка, ты видел, да? Я вообще просто Она отключилась. стояла вот так, потому что туда-сюда делала. Иди сюда. Иди. Давай, И маме. маленькая принцесска, Давай. умничка. Ты такая ляпа любимая. Хорошулька. Иди. Может, обувь оденем, пусть пойдет? Да. Принесешь? Да. Самантик, у тебя новая штучка появилась. Сейчас папа тебе все это принесет и покажет. Ты готова? Готова, пап! Это для тебя подарок. Все снимаем, будем смотреть. Ба-ба-ба-бам. Что это тут? Самантик, у тебя новая коляска. Коляска. Ура! Сейчас быстрая распаковка новой коляски. Самантик уже большая девочка, и ей тот старый не подходит. Нужна уже прогулочная коляска. А это называется прогулочная багги. Да, тебе нужно багги уже, ты большая девочка. Вот та коляска, которая у тебя была, это для малышей, так скажем. Тут все вроде так красиво. Коляску мы выбрали компании. Соседи все дам. Компания называется ABC Design. Это немецкая компания. Очень-очень много вариантов мы
смотрели, изучали и в конце решили, что это самый подходящий вариант для нас. Почему именно эта компания, эта версия? Потому что у нас такая же была у Саманты ABC Design. И было принято решение, что мы не будем выбирать что-то другое. Выберем именно из этой компании. Багги, прогулочная коляска для путешествия и для жизни. Собатик, поехали, распаковка. Смотри на это, изучай, что это. На это тебе держи. Мама, не бойся. Ты нас напугал, пап. Смотри, Саматуль. Смотри, зай на ее ручки. Это что? Цвет прикольный. Цвет, я думал, будет розовый, а оказывается, Цвет не вообще розовый. другой был, да. Там Такой, как был- у нас был грязно-розовый, а этот вообще бежевый. Я вот сейчас очень удивилась цвету. да, цвет совсем другой. Совсем другой, чем на сайте, но очень прикольный, Да, если честно. мне нравится. Он бежевый, он классный, универсальный такой. Тяжелая была? Ну, нет. Вес всего лишь 7 килограмм. Тоже выбирали, чтобы был не тяжелый, 7,5. Чтобы Танюшке, если что, было легко поднимать. Ну да, такой легкий. А ну-ка. Ты сейчас не поднимешь. Потому что ты не думаешь, что 7 килограмм для тебя это... Ну, знаю, 7 килограмм для тебя это... Даже не Это ты сама вот одной ручкой ты поднимешь? Нет, конечно. Подожди, доча, подожди, у тебя распаковка. Это тебе, держи. Держи вот эту штучку Эту какая-то. штучку тоже держи. Это тоже держи. Держи, это твоя звездочка. Да-да-да-да-да. Обязательный, очень важный фактор. Большие колесики. Это тоже тебе. Еще держателей, надо их тоже снять. Самантик, красивый цвет такой, мне нравится очень. Реально прикольный этот цвет. Такая ткань конкретно Плотная. плотная, да. Между прочим, даже на той нашей коляске. Диан! Испугалась чуток. Да. Не бойся, это твоя колясочка. Твоя коляска какая? Ты что? А ты хочешь уже сесть? Сась. Коляска сейчас Гулять будем, поедем гулять. Теперь не будет тебя на ручках никто больше носить на улице. Будем, конечно, будем. Будем, но не так много. Не так долго. Не так долго, да. Почему мы выбрали новую коляску? Еще один из необходимых моментов, потому что наша коляска, которая была, она реально большая. И с ней путешествовать очень тяжело. Она не складывается, как этот вариант, например, очень быстро и не становится такой компактной. Наша, ну, тоже складывалась, но там версия называется 2 в 1. Там люлька и все остальное присутствует. И когда присутствует это люлька и все остальное, кстати, очень просто собирается. Там они не так складываются, как... Ну, раму, например, не сложить там вот так в кучку. То есть в самолет ты с ней не зайдешь, то есть с той коляской. На борт тебя не пустят в любом случае. Да, ты должен сдать багаж, а багаж сдать тоже не хочется, потому что она все испортит в буквальном смысле. Не будет никакого бережного отношения к вещи твоего ребенка. И в следующий раз, получается, вы просто Классная, пап! не сможете воспользоваться, я даже так думаю, своей коляской. Не терпится, не Может, терпится. и сможете воспользоваться, просто они там поцарапают. Представьте, их с чемоданами кидают просто Ну, я это в хотел багаж. сказать. Не сможете воспользоваться, потому что они просто уничтожат эту вашу вещь. Испортят. Самантик, осталось последний штрих, и ты можешь садиться. Тики-тики-тик, какая красивая. Зай, можно я ее пущу? Она не может уже. Она Пускай, хочет подходить и смотреть. Давай. Ладно, давай Нужно понять, посмотрим. это Папа куда сделает? поставить? Давай, ты с мамой посмотришь до конца. Это где ставится, интересно? Вот я вижу дырочки, это не то? Нет, Или это не вот? то. Нет. Это вот тут нужно, наверное. Или это не сюда. Ну хорошо, ладно, с этим разберемся. У нас папа просто все любит складывать без инструкций. Да не было инструкции, любимая, реально нету. Да ну, не верю, как так? Нету инструкции. А как она складывается? А, вот эти нажимаешь? А, нет, это ручка.
Ой, классно, так ручка ходит. Да. Так, разложили. Сложить, как складывается, вообще не знаю. А так очень прикольная. Вот эти штучки очень хорошие. Тут, да, такое, типа, вот уже для взрослых деток на 4 или на 5 ремней было. То есть не 3 ременца, она уже не сможет выскочить. Так, иди Иди смотри. садись, иди садись. Ой, ты же Сосю нашла? А ну-ка давай сюда. Хитрунка. Смотри на это чудо просто, это надо видеть. Твоя колясочка, сейчас папа тебя посадит, любовь моя. Родиан, что за глазки любопытные? Она любит эти штучки очень. Ты такая любопытная Варварушка, да? Повернись, покажи, как тебе все интересно. Вот так смотри. Вот так, чтобы тебя было видно. Давай. Ой, какая красивая коляска новая. Ай-яй, Саманта. Да, нравится? Самантик, ура, ура, ура. Какая Папа не может кайфовая. разобраться. А, тут нужно ослабить чуть-чуть. Ну, А, может, есть папа такая нас штука. во всем разберется. Всё. Это же наш папа. Раз. Подожди, любимая. Я просто тоже какую-то кнопочку нашла и там тяну. Тоже хочу разбираться. Диан! На, эту тоже туда надо. это Держи. Да, это папа тоже тебе вцепит сейчас, да? Не кидай. Ага, хорошо. Джон. Ага, вот так, значит, да, ты хочешь? Да, ура! Самантик нравится? Спасибо, зайка, спасибо. Нравится, доча? Нравится? Диана, зай. Просто принцесса. А ну давай сюда повернем. Иди ко мне, иди скажи туда. Доча, тебе нравится коляска? Смотри, скажи маме, нравится? Это значит очень нравится. Да, классная такая, не могу. Давай. Спасибо, моя девочка, спасибо тебе. Спасибо. Реально ей понравилось. Ого, прикольно, на магните. Да ты что, это так? Вообще легко, да? И вот так, типа. Кайфово. Магнит. Реально магнит, очень прикольно. Очень легко. Вот если ребенок, допустим, выкручивается и тяжело посадить в коляску, это, мне кажется, залог успеха, что ты вот так чик-чик И делаешь. вот этот момент, не понимаю, почему эти штучки тут. Типа, чтобы очень жестко ее держать или как? Спасибо, да, спасибо, Ты мамина маме лапа. все даешь, да? Да, еще что-то давай. Все, что есть, даешь маме, давай. Такие кнопочки, как Так. Самантик. Что ты еще маме хочешь дать? Что, нравится? Все нравится? Все хорошо? Кнопуль, пампуль, кучеряс такой вкусный. Очень классно. Я перед тем, как выбрать такую коляску, пересмотрела очень много видеообзоров. И здесь очень классный, большой вот этот багажник. И рассчитан на тяжелый вес. То есть, если ты мама и ходишь в магазин за продуктами, ты спокойно можешь сама их довести домой. То есть, всякое молоко, картошку ты туда можешь погрузить. Саманту. Это не у всех колясках так. Зачастую тут вот такая, просто вот такая сеточка, как здесь по бокам, она и внизу. И эти сеточки, как говорят по отзывам, прорываются. Так, что тут у тебя? Что тут? Давай, показывай, становись. Ти, какая интересная штучка. Тут я сейчас тебя съем. Да вот тут просто эта штучка зажать сюда. Все. Это так, да? Давай. Назад. Это тебе. А тут на липучках крепится. Скажи, Подожди. подходит, нет? Тебе нравится, я так понимаю. Это твоя новая карета? Диан. Все четко. Давай эту Пашу поставим на место, а это будет вот здесь. Давай Самантика посадим сейчас. Ну, посадим? Конечно. Пап, так я хочу, пап, это все трогать не могу. Отлично. Сейчас просто хочу окончательно разобраться, чтобы ее поставить и... Просто всей силой тянется этими ручками своими золотыми. Араф, все, твоя новая коляска готова. Самантик! Последний штрих остался понять, как это... Да, спасибо. Еще последний штрих остался понять,
как его застегивать и все. Так, смотри, любимая, у нас было наружу эта кнопка, а тут внутри. А, поняла. Внутрь и так, чик. Держи. Есть. Это на магнитиках с двух сторон. А это тоже магнитик, просто легкий. Классно, одной рукой ты прям. Садись, подожди. Ручка раз. Ручка раз, Ты ручка не два. хочешь? Давай, чуть так. Ага. Зайчик, ты отпусти, я сделаю. Давай, маленькая наша принцессочка. Раз. Ой, нужно сначала, смотри, вот это так соединить. Ага. Потом так. И тут сделаем поменьше потом. Тик. Давай. И вот так. Тут еще ручка раз, ручка два. Кстати, Самантик у нас не сидела пока что вот так, не лицом к нам. Она всегда сидела лицом... К родителям, да. Короче, она всегда сидела лицом к родителям. А сейчас будет сидеть... Ну, тут я уже поправлю просто. И я думаю, все-таки вот эти моменты нужно было вернуть, потому что она держит ребенка так нормально. Что с той стороны так было узко, Ну да, да? внутренне. Ага. Самантик, ты в новой коляске. Ой, а тут тормоз, смотри, какая система. Давай, подожди. Короче, я поверну сюда, иди сюда, Давай. смотри. Ага. Нажимаешь, и это не так, что поднимаешь. Вот кнопочку надо нажать, чтобы оно поднялось. Ой, классно. Это очень кайфово, потому что Давай. обувь не будешь пачкать. Ой-ой-ой, мама, это что за классная коляска у меня? Она так легко, классно ездит вообще. Тебе нравится? Самантик! Фух! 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 Кукусь. Кайфовая, пап! Поздравляю, Кайфовая! любимая, у тебя новая колясочка. Да, все, снимаем тебя. Тебе же нравится, Кнопик, нравится? Нравится? Просто не понимаю, что происходит. Это пока еще что. первый раз, это я же самантик. Меня надо всегда подготавливать и по чуть-чуть. Ура! Идет. Да, надо бежать, надо бежать. Первая попытка выйти на улицу. Я думаю, Самантик пока что не в настроении, потому что она не понимает, что происходит и что это вообще папа и мама делают. Но у нас должен быть успех, потому что у нас девочка самая хорошая, самая умная и красивая, плюс ко всему. И самая здоровая, это самое главное. Да, здорово. Какая вообще принцесска маленькая такая. Я переживаю, чтобы ее вот тут не жало. Нет, свободно все. Не, все свободно. Я делаю так, чтобы максимально было А у свободно. тебя взрослая коляска, ты что? И шапка у тебя такая красивая. И вообще ты самая лучшая в мире. Ты что, забыла? Так, все готово. Хи. Пошли на улицу. Тест. Диан, тебе идет эта коляска, ты такая хорошенькая. Так, у нас есть свет, чтобы вы, если что, посмотреть на ее реакцию. Иди, открой дверь, пожалуйста. Вась. А ну лучше задом иди. Диануль, пампуль. Ура, гуляем. Да, она не понимает пока что происходит, но мне кажется, Подожди. вообще Так я- это ты должна держать свет. А, да? Да, вот, Ого, вы вообще с меня, конечно, сделали оператора. ну а что, мама? И чтобы вы понимали, это я вот так вот задом иду еще. Короче, Саманте пока что не нравится, но давай чуть-чуть вот так. Нет? Ладно, вот так. Сейчас будем ходить, тестировать коляску. И если Просто вдруг так что-то вот не так, мы обязательно расскажем вам. А так, пока что все норма. Если вот так сказать. Дианулька, ура! Новая коляска! Все, папик, дядя оператор хочет уже отдыхать, идти Не спокойно. папик, а любимый. Я не сказала папик, просто пап сказала. Да, хорошо, любимый. Когда подходит, отдыхай. 5 минут, да? Вот так я хожу, 2 руки вот так несу. Молодец, молодец. Тест коляски сделан. Мы довольны, нам очень нравится. Наш сейчас оператор возьмет камеру, зайдет в подъезд и еще покажем вместительность нашей коляски. Мы зашли еще в продуктовый, успели, так как вечерняя прогулка, без продуктового никак и никуда.
Самантик первый раз сидит не лицом к нам. И я так понимаю, что ей понравилось, если честно сказать, потому что она вообще, думаю, бахнет, не ныла, не плакала и ничего такого. Это место нашей колясочки. Чтобы вы понимали, когда мы приехали в Ереван, нам там крестные нашли коляску, взяли у друзей, и наш Самантик там не сидела просто ни секунды. Да, Все мы время мы таскали ее коляску. проносили на руках 3 недели. Мы таскали коляску. Да, выходишь, Ара, выходишь, что ты кричишь? Кстати, когда я упаковал продукты, я нашел инструкцию. Ладно. Ара, пискалька, успокойся. Сирена маленькая. Ну, так конкретно влазит. В общем и целом, коляска нам понравилась. Мы довольны. Самантик, да-да-да, когда она Самантику так тоже, делает, только здесь уже начала пищать. потому что она хочет выйти. Ты смотри на это красивое личико. К маме хочет. Ключи она у меня увидела. Не-не. Все, домой. Спасибо большое. Продолжение утром. Теперь у нас дневная прогулка. Это прелесть. Улыбается, наконец-то. А то она, когда выходит на прогулку, не улыбается. Сейчас мы так получили, что ручки внизу закрыли. Она менее подвижна, но очень хорошо сидит. Первая прогулка, можно сказать, очень удачная. Время 10 утра, 9 утра. Даже женушка вышла протестировать коляску. Ну и плюс ко всему, может, в магазин зайдет за продуктами. Там уже она взяла свою сумочку продуктовую. Любимая, нравится коляска? Да, нравится. Все. Нравится, любимая? Подожди. Нравится? Да. Ты носик красивый. Наша прекрасная площадь, где всегда полным-полно народу. Жизнь просто кипит. Следующий пунктик у нас... Не, я сделаю. Ты сиди. Пожалуйста, да, я сделаю. Я тут складываю. Не то, что я тебе не доверяю, просто я складываю все. У тебя потом будет сюрприз в конце. Следующий пунктик. Это одежда на первый месяц. Первые месяца. Тут опять же все идет от того, какие у вас запросы, какие вы бренды предпочитаете, какие вы хотите вообще материалы. Цена варьируется, сумма. От 150 это самый минимум эконом. Самый, поверьте. Короче, если не брать даже все новое, как минимум вы 300 евро потратите для ребенка. Это однозначно. Но и если вы бренды и все остальное хотите подключить, то там 500, а то и 600, а то и 700 евро. Заметьте. У нас где-то нам дарили, мы покупали, и в итоге нам обошлось где-то так 300 евро. Ну, я так приблизительно говорю цену. Это может быть там 350 или 375 или 315. Будем считать 300 евро. Учитывая еще то, что у нас очень многое досталось от наших сестричек, от их деток. И, кстати, никогда не накупайте много на вот эти первые месяца, потому что они так невероятно быстро вырастают. Сейчас это я эти хотел детки. сказать, имейте в виду, заметьте, что это одежда на первый месяц. Это до того момента, не первый месяц, а до того момента, когда ребенок начнет расти, как сейчас. Вот та одежда, которая была куплена год назад, сейчас вообще это никуда. Даже 6 месяцев назад. Конечно. Каждые 3 месяца как минимум надо менять. У нас было столько костюмчиков, что мы даже по разу не успевали их одеть. И так было это обидно, поэтому не накупайте. Там реально надо 5-6 костюмчиков, вот таких бодиков, и с головой достаточно. Потом лучше чуть-чуть подрос ребеночек, еще подкупили. Так, у нас идет теперь второй блок — ежемесячные траты. Это были одноразовые траты, которые мы хотели не хотели, должны были сделать. А теперь, хотим не хотим, у нас ежемесячные траты. Давай будем ходить. Давай, спасибо, мамина лапа. Иди, говорю, ты такой зук-пук такой Так, хороший. у нас идет подгузники. Как вы думаете, сколько мы тратим на подгузники каждый месяц? Я вот скажу сумму вам сразу. 70 евро как минимум.
Это только подгузники. То есть, представляете, да? Мы покупаем Самантику трусы каждый месяц как минимум на 70 евро. Ну, бывает месяца, когда это 80 евро, это 90. Минимум 70 евро на Мы подгузники. На себя в жизни столько на Да я трусы всю не жизнь, тратили. я всю жизнь, За месяц. я ж это возбудился, за всю жизнь столько не тратил на свое нижнее белье. Следующий пунктик. Питание и разные смеси. Самантик сейчас стала меньше кушать вот это питание, она больше переходит на основную еду, которую мы кушаем, но и то 70 евро как минимум. Одна упаковка еды стоит где-то 14 евро наша. 15 евро, давай округлим, 14-15 да. евро. Мы кушали хип комфорт, нам очень подошло, как по мне, очень хорошее питание. И она до сих пор это кушает. Да, и мы пытались перейти уже на большое, там, взрослое такое молочное питание, потом у нас получилось с животиком недавно очень большая проблема, мы там 2 недели восстанавливались и лечились, и я отбросила уже то питание, мы вернулись на этот хип-комфорт, она его кушает только перед сном, ну, когда мы укладываем на сон, там, по чуть-чуть, поэтому остаемся на нем. Пока что, дальше посмотрим. Короче, каждая банка по 15 евро. Не банка, а смесь. 600 грамм там. Месяц выходит где-то как минимум 100 евро. Ну, когда больше кушает, 200 евро. Следующий пунктик у нас опять идем. Одежда, которая быстро растет, каждый месяц как минимум 80 евро идет. То есть вот эту одежду, которую она одевает. И то, смотрите. Там какие-то лосины, вот эта рубашка, они стоят вроде недорого, но дорого, опять же, там 10 евро на каждую штуку отдать, это ты считай, там 8 штук одежды каких-то купил, а она ходит там, все там, чуть-чуть водичка или там чем-то замазалась, все, это уже убрали, даже непригодная, можно сказать, одежда. Короче, Ну, минимум... не непригодная, но ты его чаще стираешь, она растет, она кушает, мы даем кушать руками, ложками. То есть, конечно же, она постоянно, мы, бывает, ее переодеваем по пару раз на день, ну, Да, даже 4 раза. по хороших пару раз, по многу, короче, потому что она раз поела, кофточка вся грязная, вся в еде. И ты его в стирку пару раз постирала, оно уже не такой вид. Ну, в общем, это надо тоже подкупать постоянно, это реально постоянные траты. А следующий пунктик, аптека, не пунктик, а следующий подпунктик. Аптека, разные крема, масла, уход так называемый, непредсказуемые траты. Тут цена варьируется 30-50 евро, потому что, ну, крема обычно, когда мы покупаем там большие объемы, чтобы хватило надолго, и все. Короче, 30 евро минимум уходит на всякие аптечные, кремачные. Ну, не в месяц, не в месяц. Ну, минимум, я тебе говорю. Хотя, если, Ну, а чё? если аптечные, то да, то одно надо, то какой-то другой кремчик, то какой-то порошочек, то какая-то диарея. Ну вот этот То порошочек, какие-то который, чаи. то что животик, это недавно Да. прям случилось. Мы купили, стоит 12 евро. Купили ей Да, какой-то да. крем в аптеке, опять же, нужно было сходить, 9 евро. И так плюсуешь, Ну, плюсуешь, да. вроде ни о Молочко чем. там отдельное для купания, гельчик для душа у нее свой. Да, согласна, это так вроде бы, когда ты ходишь постоянно. Просто, когда ты не считаешь, ну, я не к тому, что ты не считаешь деньги, ты считаешь деньги, но когда ты это По не чуть-чуть. контролируешь, контролирую наши расходы я это больше замечаю. Танюшка не замечает сейчас, как деньги уходят. Танюшка живет, кайфует. Конечно. Короче, в среднем расходы 250-450 евро в месяц. И это без форс-мажора, имейте в виду. Потому что, ну, слава богу, у нас форс-мажора не было, мы не можем сказать об этом. Ну, это такие расходы, когда уже все куплено, все есть. Это просто ежедневные расходы, верно? Да. Это Но типа без кроваток, колясок, всякого оборудования, столиков и всего того. Там шкаф ей надо, полка надо. ну, это уже мы не говорим. Но сейчас будет момент, который нас удивил больше всего. Это медицина и страховка. Смотрите, я вам сразу так скажу. Все говорят, медицина в Германии бесплатна, но есть базовая, которая, да, согласен, базовая, но кроме базовой есть и дополнительные. Вот смотрите, страховка покрывает базовую часть. Но если, не дай бог, там дополнительные обследования, частные специалисты или вот лекарства те же самые, они же не всегда бывают бесплатные.
И вот это просто в такую сумму вдруг может пойти, что ты просто не сможешь вывести эту цифру. Потому что вот надеяться только на страховку, которая все покроет, это, я не знаю, может быть, немцы так и живут на самом деле. А в принципе, люди, приехавшие из стран СНГ, они вообще не доверяются этому всему, потому что очень часто нужно обращаться еще к другим врачам и перепроверять, потому что здесь врачи очень... Это выкидываю, извини, или оставляю? Нет, оставляешь. Здесь врачи очень так относятся, если вот она... Они не знаю. очень узкоспециализированные. Мы об этом недавно говорили. Ты об этом, да, хочешь Да, сказать? об этом хочу сказать. Вот если мы идем, чтобы Саманте сделали прививку, педиатр делает прививку, и все, больше ничего. Если какие-то дополнительные вопросы, то она некомпетентна, она не может ответить на эти вопросы. И для того, чтобы ты получил ответ на свой вопрос, ты начинаешь искать. И выходишь, может быть, на частных докторов, на дополнительные еще траты, которые... Ну, ты не имела в виду, ты не знала, что такое может быть. И в итоге, бац, и это точно не 0. Вот мы даже просто по себе, это не вздумайте, что мы сейчас кого-то там хаем, обижаем, мы рассказываем свою историю, свою ситуацию. У нас, когда Самантик родилась, мы не знаем, когда это произошло, у нас была трещинка в небе, вот такая. Обычно вот это там, как она называлась, короче, типа прорез в небе, он вот идет такой, у нас было такое. Мы обратились к нашему педиатру, она сказала, я не знаю, но все хорошо, типа, но направила нас потом в Йену, в институт, там сказали, мы не знаем. Нет, это не она не сразу в Йену отправила. Она отправила к челюстно-лицевому хирургу. А, точно, тут. Потом тот отправил в институт, а потом еще куда-то. Короче, мы вот так крутились туда-сюда. В итоге Они все нам говорили, нет, мы ничего не знаем, что это знаем. такое. На твой подарок. Спасибо тебе, Да, Джон. конечно, Джон, Джон, иди что поцелую, брат. А без поцелуй давай. И так хорошо живем. Ну, короче, и факт в том, что реально надо было искать другие выходы, искать решение этой проблемы. И... Ну, это доп. Траты, вот Да. то, о чем мы хотим И сказать. это могли быть, это тфу-тфу-тфу, нас просто боженька уберег, мы мазали ромашкой, у нас эта рана сама по себе затянулась, понимаете? А могло же быть совсем по-другому, не дай бог просто. С этим нельзя было На тянуть. Самантик ешь. Ну, Зай, ты что? Она рада стараться. Конечно. Поэтому вот такая вот немецкая медицина. Она какой-то тебе, ну, типа базовый минимум перекрывает, но роскошный максимум твой она никогда не перекроет. Вот если тебе надо сделать зубы, простите, сейчас свою больную тему вчерашнюю раскрою. Можно это рассказать? Да, конечно, можно. Хоть и мы про ребенка говорим, но ты тоже ребенок. Да. Короче, я пошла вчера к стоматологу, причем так обрадовалась, потому что, Акопчик, у меня пломба выпала давным-давно. Я не помню, по-моему, эту же пломбу они мне и ставили, когда я была беременна. В общем, в этой клинике я обслуживалась уже 3-й раз. И ни разу из 3 раз мы не платили за пломбу. Там русскоговорящий ассистент, она все может сказать, спросить. Я поехала одна, Копчик остался дома с ребенком. Меня сделали, все нормально, все хорошо. Потом мне дают счет в руки. А я вообще поехала без денег, я ничего даже не взяла. У меня на карте было рассчитаться, но там... Я тоже не понимал, чтобы ей дать какие-то деньги, потому что, Ну, у нас мы картой всегда, телефоном рассчитываемся, но мы были уверены, что там по страховке мы там не 1-й раз, понимаете? Я стою такая на ресепшене, а там другая девочка, не русскоговорящая, пришла и дает мне типа этот счет. И я стою, я прям растерялась, мне так как-то стыдно стало, я, ну, просто из-за своих таких вот этих каких-то стеснений, я понимаю, я без денег, мне нечем заплатить, у меня вот такая сразу в голове паника и расстройство какое-то такое. Короче, я испугалась без окопа. Я дождалась ту девочку, она говорит, да, вот у вас, мы всегда вам вот эти пломбы ставили, вот я вас не спросила, потому что я посмотрела по вашей истории, я говорю, ну мы ни разу не платили, она, ой, простите, да, это наша ошибка, я должна была вам поставить тогда бесплатную пломбу, но мы вам поставили самую дорогую. Я говорю, как так получилось, что у меня все время было бесплатно? Она, ну вот, типа, ну так, типа, получилось. Я вас не предупредила, извините. Если хотите, мы вам в качестве извинения разобьем этот платеж на 2 части. Я такая стала, думаю, ну что тебе сказать?
Я говорю, не надо нам на 2, просто развернулась, хотела плакать, позвонила мужу, муж успокоил. Вот такая вот бесплатная медицина. То есть тебя по-любому могут развести на бабки, ты даже этого не ожидаешь. Ну, Поэтому... не разводят, а ты просто попадешь. Вот в чем вопрос. Тебя не разводят на бабки, тебе не говорят, что это бесплатно, а вдруг это оказывается платно. Ты просто можешь попасть случайно на какие-то траты дополнительные, которые ты не знаешь. Вот я так это могу Не сказать. ожидаешь, потому что ты а-ля по страховке тут. Все, я высказалась. Молодец. Следующий блок Иди у сюда. нас. Господдержка. Вот это важный блок. На этом моменте траты заканчиваются, но у нас есть следующий пунктик, называется господдержка. И господдержка тут очень важную роль играет, как ни крути. Вот смотрите, есть тут такие моменты, о которых, ну, можно сказать, все знают. Это называется киндергельд. Вот это чудо-ребенок и любой чудо-ребенок. Любой ребенок и все дети чудесные. Они получают по 250 евро каждый месяц до не помню какого возраста. 18 вроде бы. Я не помню до какого возраста, но они получают ну, детское пособие, так называемое. В некоторых случаях родители получают родительское пособие. Это в районе там 300 евро. И это там первый год, когда ребенок родилась. Или родился. Трещит просто. Раз, что ты делаешь? Да, я что-то сейчас ей найду такое. Я хочу этим Давай. играть, чтобы она Без звука, тихонечко. да. А она просто хочет развивает. трещить. Она у нас... Короче, Самое тут плюсы такие. Страховка, декрет, безопасность. Вот это очень большие плюсы. Хочу сказать вам такое. Германия... Проходи. Германия реально помогает, но вы должны понимать, это не халява. Ребенок всегда какая-то... Не какая-то, это ваша ответственность. Это ответственность, да. Она просто так ко мне. таращит, я аж не могу. Иди Я ж сюда. Иди, мама, хо- смотри, что хочу, принесла. не хочу, начинаю кричать. Давай, смотри, С что мама... Танюшей разговариваю. Ляль, смотри, а принесла. Итак, у нас есть итоговая сумма. Итоговая сумма очень интересная. Если кто-то посчитал, пожалуйста, напишите прямо сейчас в комментариях, прям нажмите на паузу и напишите, какую сумму вы посчитали, какая у нас получилась. Если сложить все, то первый год ребенка в Германии обходится примерно 5-7 тысяч в год. Понимаешь? 5000 евро как минимум. Ну, 5-7 тысяч евро в год. Ну, как вам такая сумма? Короче, я могу вот так вам сказать. Мы были морально готовы к тратам, но к таким цифрам как-то, ну, нет, извините меня. Что правда, то правда. Хотел бы узнать, спросить у вас, сколько вы тратите денег у вас в стране на ребенка? Нам прям очень интересно этот вопрос. Напишите, пожалуйста, в комментариях. Обсудим и просто чуть-чуть промусолим этот вопрос с Танюшкой. Обязательно указывайте страну и, что немаловажно, город тоже. Да, то тоже играет очень важную роль. Напишите еще в комментариях один маленький момент. Как вы думаете, стоит ли Германия своих денег? В комментариях обсуждаем еще этот вопрос. И вопрос такой, хотите ли вы, чтобы мы сняли видео, где дешевле и где не стоит экономить? Тоже обсудим с вами в комментариях. Это вопросы, которые нам очень интересны с вами поговорить об этом. И обязательно подписывайтесь. Мы показываем жизнь Германии без фильтров, масок и приукрашений. Как есть. Все, Силикониум Family. Вместе сильнее! Пока!